все мы вчера видели, что происходило на сессии Днепропетровского городского совета. Мы видели оживленные дискуссии, мягко говоря, да, между депутатами и представителями общественности. Также мы видели, что система РАДа вчера давала несколько раз сбой в работе. Именно поэтому после этого ДУК «Правый сектор» обратился к городской власти с просьбой посетить Днепропетровский городской совет, ознакомиться с работой мэрии. Также они изъявили желание провести в стенах Днепропетровского городского совета школу молодого политика и экскурсию, которая будет проходить 27 декабря здесь, в стенах городского совета в 11 утра. Дух правый сектор будет заседать в сессионном зале, будет тестировать систему Рада. Также они будут выступать с трибуны и принимать, наверное, какие-то решения, которые они вынесут на рассмотрение. Это кажется, что школа молодого политика, да, сейчас проходит в Мы не Нам даем интервью. Не а не что не Потому что. Да. А вы просто стоите и проверяете документы? Да нет, они же не сказал, это документы. Они людей не пускают в общественные здания. Почему не Говорят о том, что объявлено военное положение. А что случилось? Вот, этот молодой человек мне сказал, что сказал, что на Требует документы по пропуску. А молчи, ничего не говори. Мы стоим по просьбе нашего мэра. По просьбе мэра, да? Да. да. А какое ваше задание на этом месте? Без комментариев. Документы проверили? Мы свече нет. Ну попросили, что это самое нормально. Пожалуйста. Мы не даем интервью. А вы тоже школа молодого политика? Mm -hmm. Нет, нет. Мы просто нам сказали, что все люди в форме, которые здесь, это школа молодого политика. Нет. Я иду к начальнику управления экологии. На встречу. Вот. И пока что, похоже, они там сами не понимают, что происходит. Ну, по их ответам. Почему тебя не пускают? Мне не объясняют, почему меня не пускают. Ну, тут же опасность. Почему? Хочу сказать, что это не единственная организация, которая вышла к представителям городской власти с такой просьбой. С понедельника в стены городского совета также будет в стенах городского совета проводить школу молодого политика Азов. После будут проводить и демобилизованные участники АТО. Также изъявили такое же желание и болельщики футбольные болельщики. Представители правого сектора делают сейчас на входе. Сейчас они знакомятся с работой городского совета. А они они требуют документы? документы на входе? Я, я речник, я озвучиваю официальную позицию, что сегодня правый сектор делает. Я не знаю, сегодня и в пресс-службу к нам, а также в приемные к мэра спокойно проходят жители города Днепропетровска. И я и не знаю, кого Правый сектор осуществляет проверку документов в муниципальной власть. Муниципальная Власть все-таки открыта для общественности. Поэтому, коль правый сектор изъявил желание стенах городского совета провести школу молодого политика, мы не могли им отказать в этой просьбе. Это школа молодого политика, то что не стоят да. в ходе да. документы. Все, я райчина. Слава